Трое в лодке, не считая собаки. Навеяно чтением Эммануэля Левинаса. Вспоминая давно забытое, разрываешь плоть моего лица, лоб, нос, губы отбрасываешь в стороны, разыскивая лик, который взыскует тебя и вопиет к тебе, не давая тебе ни малейшего шанса улизнуть от меня, который делает тебя виноватым безо всякой вины и безо всякого поступка, сияя своей другостью и днем, и ночью, приковывает тебя цепями не единственности твоей и не самодостаточности, шебурша шершавые гусеницы по березовой бересте твоей ответственности, несмотря на твои «я ни при чем», «я не знаю», «я не виноват», звенящий в тишине твоего молчания, добираешься до наготы лика и беззащитности и цепенеешь перед ним. Еле сдерживаешься от соблазна раздавить его в его открытости и доступности, устроить облаву, выпустить собак, но не можешь, потому что ты человек, несмотря на свое молчание и завесы непричастности, многочисленные отказы себе и другим, ты в лодке со мной, с другим и другой. Ты лодочник, перевозящий смысл. Трое в лодке, не считая собаки.